эту ерунду. Понимаете, да? А то меня хотели женить. Да не хочу я жениться, мне не надо это. Жениться еще. Я сам себя не могу, блядь, прокормить, а еще, блядь, жену буду еще прокармливать. Нахуй она мне нужна, блядь, честно сказать. Правильно? Мне самому денег мало. Я живу на пенсию. У меня здоровье плохое. Понимаешь? Зачем мне эти... Этот геморрой, блядь. Обеспечивать кого-то. Нах. Не надо мне никто. Кто он, бля, скажет правду? И никто он не скажет правду. Мне нравится моя жизнь. Моя собственная. И мне никто не подойдет, не скажет, дай денег, каждое утро. Дай денег на лифчик на плавочке, на трусарде, на панталоны, дай. На помаду дай. Вот иди работай, помаду, блядь, зарабатывай. Дура, блядь, сраная. Кому нахуй ваша, блядь, хуйта нужна, блядь? Честно. У меня такая красивая звезда, ёпсель-моксель. А потом говорят, да ты такой селкой, не любишь. Да я люблю женщин, я люблю их. Но не в таком количестве. Понимаете? И не в таких дозах. Я же не проститут, чтоб по бабам шароёбиться. Там, если мужики бегают, блядь, извини меня, так и сифилис, и похуифис, и спид, и ВИЧ, и мандит, и ВИЧ, хуич, блядь, и ещё чё, блядь. Мил мои. Дети. А мне они нужны? Кто-нибудь спросил, мне дети не нужны. Я сам поорать могу, как маленький ребенок. Пи-пи-пи-пи-пи. Понимаете? И не надо обижаться на меня. На обиженных воду возят. Вместе со спиртом. Понимаешь? Дело в том, что мне не надо вот это вот. Ваша морока, вот это вот хуета, вот это. Понимаете? Я не бегаю за юбками. Мне не надо вот этот вот. Как ее? Узелок, блядь. Понимаете? Вот в чем проблема. Сейчас у нас яичница приготовится. Очень вкусная, кстати. Кстати, очень полезная для... Вот знаете, вот так вот. Я люблю они очень... Я, конечно, маленьким тоже был, пищал, пиздец. Да. Да, я... Я не спорю. Я тоже был маленький. И такой чуваком был. Горланил. Сам по себе знаю. Меньше пиздишь, лучше молчишь. Вот.